В работе у нас Volkswagen ID4. Сейчас покажу, что мы будем делать по салону. Автомобиль в целом неплохо собран, но присутствуют некоторые скрипы. То есть обшивки дверных карт присутствуют вот такие вот скрипы. Плюс дребезжание на музыке. То есть обшивки где-то скрипят под картами. Это все будем разбирать, смотреть, приклеивать антискрипом. Но основная проблема у автомобиля — это ее торпеда. Здесь есть проекция, которая скрипит, то есть ее накладки вот тут вот где-то скрипят. На кочках это все слышно. Плюс магнитола. Вот, на переваливании на кочках, на неровной дороге все это скрипит и приносит много дискомфорта владельцу. Будем это все устранять.